Выносить из квартиры кемеровчанки Анастасии Прониной пока нечего. А вот в суд девушка ходит регулярно. Семья не может переехать в новое жилье на Мичурина, 58, корпус 1. Подрядчик некачественно сделал ремонт. Как действовать в таких ситуациях, разбирался Вячеслав Андреев. Ситуация знакома многим. Проверенный специалист занят, но надолго ремонт откладывать не хочется. Поможет сервис объявлений, где можно найти мастеров на все руки. Ждать до апреля месяца нам, у нас маленький ребенок, ему на тот момент еще даже года не было. Нам чем быстрее, конечно, ехать в свое жилье, тем лучше. Почитали отзывы, отзывы были, в принципе, положительные. Но на деле может оказаться по-другому. Вот безобразие, где вот эти стыки вообще несовершенны по технологии. Для, извините, особо одаренных на коробке с ламинатом инструкция по его укладке. Это еще 57 тысяч. Всего, по словам Анастасии, отдали больше 200 только за работу. Недочетов в квартире масса, хотя составлен договор. Срок 60 дней, но это не гарантия. А вот и отзывы спустя время от других заказчиков. Мы с ним договорились, я ему как передавать деньги по карте, переводом лучше, наличные. Говорит, лучше и наличные. Теперь встречаются не на объекте, а в суде. На звонки заказчика подрядчик не отвечает. От нас поднял трубку. Так а почему тогда так вышло, что все-таки к суду дело дошло? Так вышло. Вы всей правды же не знаете, правда? Поэтому я и хочу узнать от вас. Мне сейчас некогда с вами, если честно, по этому поводу разговаривать. Юристы предупреждают, любую передачу принятия денег следует фиксировать. В первую очередь необходимо, конечно, заключить правильный, юридически грамотный договор, который содержал бы все существенные условия. Реквизиты исполнителя должны быть указаны. Доказательством является аудио- и видеофиксация, также переписка, если платите наличными. Это не запрещено, но будет необходимо подтвердить такую передачу. Общепринято понятие распиской. Она имеет юридическую силу. Эти денежные средства передаются в рамках исполнения договора. Указать, в какой сумме, за какие работы. Не забудьте согласовать и акт выполненных работ, но спокойней платить постфактум. Ведь от подобных случаев никто не застрахован. Вячеслав Андреев, Сергей Сардарян, Вести, Кузбасс.